Я Деду Морозу письмо напишу. Здоровья и счастья для вас попрошу. И вы ему тоже пишите. Стесняться не надо, просите. Просите, чтоб дети смеялись, чтоб взрослые жить не боялись, чтоб войны греметь перестали, чтоб мамы детей не бросали, чтоб слов было много хороших, чтоб добрых людей стало больше, чтоб не было злобы и фальши, чтоб Бога боялись, как раньше, чтоб зависть исчезли и хамство, предательство, трусость и чванство, и в душах хватало, чтоб места для совести, веры и чести.